давно уже не снимала, наверное, с недельку. Я просто жутко заболела. Я не знаю, даже сейчас иду. Мне очень тяжело дается идти. В принципе, у меня болят немножко легкие. Ну, не болит. Оно как слышится хрипотца какая-то. Сильная одышка и почки, пипец. Просто чувствую почки. И температура была высокая, но об этом позже расскажу. Сейчас иду, не знаю, может дойду, просто оставлю там тапочки, потому что у меня сменки там нет. А может что-то поделаю, но мне бы хотелось это уже доделать, закончить, потому что я очень сильно устала и немного страшного. Мы садик почти закончили. Как-то так, в общем. Ничего интересного. Короче, сейчас дойду, потом расскажу. Снесла наконец-то все тапочки. Надо сейчас почистить, видите, вот эта штучка. Большой с фокусом. В общем, тут есть такие детальки. А так, в принципе, стена вся ровная. То есть нервы. Так вот как-то. Что еще вам хотела сказать? В принципе, ничего такого. Сейчас буду шпаклевать эту стену, потому что мне тогда стало плохо, я ее не закончила. Я вот этот кусочек только шпаклевала. То есть надо будет чуть-чуть сейчас подзачищу, чтобы не было всяких приколов. Намешаю себе, ну, чтобы шпатель не застревал, когда будет следующий слой мазаться, потому что его надо намазать. Тут очень-очень мало, и плюс тут вот этот цементный бугор, его надо нормально закрыть, видите? Короче, тут, конечно, такое. Когда было плохо, я не особо об этом думала, в общем, как-то так. И я не буду загадывать, потому что если я что-то загадываю, я сделаю то-то, происходит что-то, что я не могу, причины, по которым я не могу это закончить. В общем, я планирую как бы что-то сделать в комнате, но не буду говорить, потому что я, как всегда, себя сама могу сгладить. В общем, как-то так. И, скорее всего, сейчас я, как я сказала, я зачищу, потом прогрунтую. Прогрунтую реально коридор, потолок на кухне. Или не буду. Не знаю. Потому что там надо мебель, скорее всего, придется двигать. И это, наверное, можно и завтра сделать, потому что время еще есть. Короче, ладно, коридоры прогрунтую, часть потолка на коридоре, потому что там очищались провода, короче, все-таки решили их убрать. И поэтому их надо прогрунтовать то место, где были провода. В общем, как-то так. И пошла я. На телефоне есть, а зарядки маловато, поэтому что получится, то вам покажу. Динь-динь-динь. Ой, опять разлила. В общем, я как всегда. Сегодня монтировала, поняла, что когда я в предыдущий раз показывала, как я грунтую стены, было бы очень странновато. Выглядело, в общем. Да и сейчас как-то ничего такого нет. Просто я ложу кистью этой жижей. Динь-динь. Вообще мне нравится очень сильно этот запах. Вообще шикарный. В общем, если честно, мне не особо удобно это делать, снимать, в смысле. Поэтому я это делаю, может, что-то еще покажу вам. Так что всем пока. Шпаклевала загрунтовала коридор, кроме одной места, там антресоль стоит. И теперь вот чуть-чуть зашкуриваю. Убираю немножко. Видите, чуть-чуть осыпается. Сейчас поверх. Как вот это, не пойму, что это такое у меня. Что он не соскабливается. В общем, где вот эти две точки. Как-то так. Главное, чтобы было гладненько, чтобы обои нормально поклеились. И все остальное меня не беспокоит. Вот так вот. В общем, буду я замешивать смесь. У нас капец как парка. Правда, вверху вот эти дырочки. Но я не буду, наверное, до конца дошпаклевывать. Потом раствором позамазываю. Еще на другой стене есть. И как-то так, короче, оставлю. Вот так вот дела у меня обстоят. И вот эти надо позамазывать будет. Не закроются этим финишем. Сильно глубокие. Но просто если я сейчас их буду закрывать, я не смогу тут шпаклевать. В том-то и проблема.
А шпаклевать мне уже тут и негде будет. Я этот проведу, но видите, тут раз проводила, дырочка осталась. Потом поостается, я так позамазываю и нормально. Потом пройдусь немножко финишем завтра и все. Как-то так. Появилась дрель. Наколотила себе половину бедра. Почти. Раствора. Надеюсь, хватит на вот эту стену просто. А так, по сути, кто его знает. Учитывая то, что до конца не буду. Там дырочки надо заложить, там пробка деревянная надо вытащить. В общем, бред какой-то. Это горит свет, горит вспышка, и капец, что тут происходит именно со светом. В общем, я это прошпаклевала, оно просто мокрое. Но я не дошпаклевала вот этот участок. Я, забыла прошпаклевать этим. Короче, ладно, потом. И вот тут кусочек вот этот. То есть совсем небольшой. И осталось тоже так вверху по всей длине. И одна стена осталась, грубо говоря. И я думаю, наверное, завтра это все зашпаклюю, именно вот эти дырочки, вот этот перепад. И, пока оно будет сохнуть, мне все равно есть что шпаклевать. Короче, как-то так. Поэтому мое видео заканчивается очень ужасно. Сегодня ложилась у меня шпаклевка. Там не прошпаклевала, забыла. Углы тоже не сводила вообще как-то. Тут вообще очень плохо ложится, потому что тут, видите, какая стена? Поняли? И она ложится вот так вот. Но это первый слой, все равно будет тут и второй. Потому что на такой стене по-другому никак. Если тут нормально, сейчас, дырку я замажу. Оно как бы сохнет, но оно ровно, как тут. Такое, конечно, тут понятно. Короче, я не буду уже ничего рассказывать. Так все понятно. Так что всем увидимся. Всем пока и увидимся завтра. Скорее всего, может, даже сегодня, потому что я еще планирую почистить свой компьютер.